Всем привет, меня зовут Мария Мироневич, и вы на канале «Как похудеть». Вы часто спрашиваете, что же съесть для того, чтобы похудеть. И я, кстати, как никто другой, знаю, что же действительно нам нужно есть на завтрак, обед и ужин для того, чтобы наш вес снижался, и мы себя отлично чувствовали. Почему? Потому что в 2017 году я весила огромные 120 килограммов. Сейчас вы можете убедиться в этом, увидев фотографии. Поэтому для того, чтобы вам было проще и нагляднее, и как напоминание для тех, кто уже питается по нашему методу, я снимаю вот такое меню на день, покажу, что я ем на завтрак, обед и ужин, и поделюсь с вами, как всегда, простыми, вкусными рецептами из самых обычных продуктов. И вы поймете, что снижать свой вес это не значит, что вам нужно давиться гречкой и еще чем-то, что вам совсем не хочется, а можно питаться вкусно, разнообразно и получать такие результаты, как, например, у меня. Начинаем! Один из лучших завтраков просто для всех людей, не только для тех, кто снижает свой вес, это творог. У меня здесь 150 граммов творога, 9% жирности, это на одну порцию. К творогу я добавляю 3 столовые ложки домашнего йогурта. Вы можете использовать сметану, простоквашу, ряженку или даже кефир. Наш творог будет необычайно вкусным. Добавляю 2 чайные ложки какао. Это один из любимых завтраков моей старшей дочери. А теперь с помощью блендера превращаем все во вкусную творожно-шоколадную массу. Отправляем нашу творожно-шоколадную массу на тарелку. Кстати, если вы не так, как я, любите какао, то можно добавить 1 чайную ложечку какао. Я люблю насыщенный вкус, поэтому добавляю 2 чайные ложки. По сути, у нас с вами получился творожный шоколадный крем. Теперь, чтобы было еще вкуснее, добавляю кокосовую стружку. Этому меня научила дочь. Я теперь ем творог постоянно с кокосом. Приходится его часто покупать. И я люблю добавить еще кунжута. Это вкусно и полезно. И добавляю чайную ложечку меда. Мне такого количества достаточно. Ну а теперь давайте узнаем, сколько весит мой красивый и вкусный завтрак с творогом. 263 грамма. Напоминаю, что это уже вес без тарелки. Вот такой красивый огурчик я сейчас не съем, а приготовлю из него рассольник, потому что у меня на обед сегодня рассольник. И, конечно же, я очень быстро поделюсь с вами рецептом, как именно в нашей семье мы готовим рассольник. Давайте готовить скорее. Как всегда, все очень просто. Кстати, рассольник у нас будет на курином бульоне. Бульон я сварила заранее из половины суповой курицы, так что бульон у меня готов. Нам остается подготовить только остальные ингредиенты. Начинаем это делать. Первым делом на сковородку отправляю столовую ложку растительного масла. Я уже включила самый маленький огонь. Пока масло разогревается, я буду мелким кубиком нарезать репчатый лук. В разогретое масло отправляю пассероваться лучок. И продолжаю готовить ингредиенты. Морковку я всегда именно для рассольника натираю на мелкой терке. Не знаю, вот так мне больше всего нравится. Вы можете нарезать или сделать так, как нравится именно вам. К шкварчащему луку отправляем нашу красивую, сладкую, сочную морковку. Перемешиваем и продолжаем подготавливать следующие ингредиенты. Огурчики я буду нарезать по-разному. Часть я порежу мелким-мелким кубиком, а часть оставлю для нарядности колечками. Огурчики у меня, кстати, самые обычные, они не соленые, это маринованные огурцы из магазина, потому что рассольника захотелось очень сильно, и, соответственно, я сходила в ближайший магазин и купила огурцы. На самом деле они оказались достаточно хорошими, не слишком уксусными и подходящими для рассольника. К луку и морковке отправляем красивые и разнообразно нарезанные мною огурчики. И теперь наша задача пассеровать сейчас все овощи около 2-3 минут. Ах, аромат восхитительный, пахнет настоящим рассольником. Делаем все еще вкуснее. Добавляю 2 столовые ложки томатной пасты и, конечно же, перемешиваю. Прошло 5 минут, наши овощи готовы отправиться в кастрюлю, поэтому сейчас с главной сцены я убираю сковороду и ставлю на главное место кастрюлю, и мы сварим с вами супчик до готовности.
Итак, чем же мой рассольник отличается от привычного всем варианта? Во-первых, вместо перловой крупы я буду добавлять булгур, это пшеничная крупа. Я это делаю не потому, что имею что-то против перловки, а потому что сегодня мне нужен быстрый рассольник. И с булгуром, правда, очень вкусно. Попробуйте обязательно сварить рассольник именно так. И вместо картофеля я добавляю фасоль. Кстати, сегодня у меня фасоль консервированная, потому что ту, которую я варю в большом количестве и замораживаю, сегодня тоже кончилась. Вот так. Просто мы сейчас с вами будем доготавливать супчик, и он получается правда очень-очень вкусным. Давайте скорее отправлять все нужные ингредиенты в кастрюлю, чтобы скорее получить вкусный ароматный рассольник к обеду. Курочка у меня суповая, варилась долго. Вы видите, что бульона в кастрюле меньше 2 литров. Я сейчас добавлю сначала всю овощную зажарку с томатом, все ингредиенты и посмотрю, если будет необходимо, то добавлю немного воды, может быть пол-литра. И еще хочу сказать, что, как всегда, все ингредиенты находятся в описании под этим видео. Заглядывайте обязательно, там все очень подробно и понятно. Следующим этапом отправляю булгур. Булгура всего 50 граммов, но он очень сильно при приготовлении увеличивается в объеме, поэтому больше его добавлять не нужно, иначе у вас будет очень густой рассольник, в котором стоит ложка. Сейчас я все перемешаю, и получается, что выход у меня 2,5 литра. Я обычно варю 3, добавляю еще пол-литра водички. В рассольник я всегда добавляю половину чайной ложки самого обычного сахара. Это нужно для того, чтобы сбалансировать вкус супа и сделать его еще более выраженным и ярким. Следом добавляю чайную ложку соли. И дальше уже солить буду по вкусу. Если кому-то нужно будет, досолит у себя в тарелке. Наш вкусный и ароматный рассольник с булгуром и фасолью готов. Теперь, конечно же, узнаем, сколько весит моя порция такого супа на обед. И, конечно же, я добавляю ложечку сметаны. Какой рассольник без сметаны? Вот такой красивый рассольник со сметаной. Давайте теперь узнаем вес моей порции. У меня на обед 439 граммов рассольника. Питание у меня трехразовое, но иногда хочется сделать перекус. И, конечно же, я такие перекусы делаю. В основном это фрукты, либо овощи. Например, это яблоки осенью, они самые доступные для большинства людей. Кстати, напоминаю, что фрукты нужно обязательно запивать водой, потому что яблочки и вообще любые фрукты и овощи содержат много клетчатки, и жажду, которую мы можем испытывать после фруктов, наш организм может воспринимать как голод. Поэтому очень важно запивать фрукты и овощи водой. Попробуйте, многим людям это уже помогло. И теперь мы узнаем, что после вкусного и полезного яблочного перекуса у меня будет на ужин. Нам понадобится 500 граммов куриного филе. У меня, естественно, филе грудки. И я буду делать, по сути, рубленый фарш. То есть я мелко-мелко нарезаю все 500 граммов куриной грудки. Курочку я измельчила. По вкусу солю. Добавляю смесь перцев. На 500 грамм фарша необходимо 1 куриное яйцо. Добавляю, ну и, конечно же, все перемешиваю. 1 маленькую луковичку мелко-мелко нарезаю. Добавляем луковицу. Еще я добавляю 2 столовые ложки овсяной муки. Вы можете добавить цельнозерновую муку, обычную белую, либо манку семолину из твердых сортов. В общем, что у вас в хозяйстве есть, то вы и используете. Теперь наша задача просто хорошенечко все смешать. Форму для выпекания я хорошенечко с помощью кисточки смазываю растительным маслом. У меня формочка сегодня стеклянная, вы можете использовать любую форму, либо противень, которая есть у вас дома. Ну и следующим этапом, влажными руками, я их предварительно смочила холодной водой, начинаем формовать наши мясные шарики, тефтельки, в общем, как угодно можно их назвать. Хорошенечко их отбиваем для того, чтобы они держали форму, и отправляем их в нашу форму для запекания. Итак, начало положено, сейчас я налеплю все тефтельки. Из такого количества ингредиентов у меня получилось 9 симпатичных тефтелек. Отправляем их в духовку, заранее разогретую до 180 градусов, на 15 минут, а в это время приготовим для них вкусный соус. На мелкой терке натираю 150 граммов твердого сыра. У меня сыр Эдам. К натертому сыру я добавляю 5 зубчиков чеснока. Вы, конечно же, добавляете по вкусу, либо можете совсем отказаться от чеснока. По вкусу солю наш будущий соус. Много соли не добавляю, потому что сыр сам по себе соленый. И немножечко перчу. И добавляю 200 мл молока. Вы можете использовать сливки. Я использую молоко 3% жирности.
Ну и, конечно, все перемешиваем для того, чтобы соль, перец и чеснок перемешались. 15 минут прошло, вот так аппетитно выглядят наши тефтельки. Теперь самое время добавить соус. Щедро выкладываем сыр на каждую тефтельку. Пахнет уже просто умопомрачительно. Отправляем в духовку еще на 15 минут, и наш ужин готов. Вот они, наши румяные тефтели, я их достал уже из духовки, они даже еще немного шкварчат. Для того, чтобы они подрумянились, за 2 минуты до окончания времени я включила конвекцию. И вот такие румяные они у меня получились. Отправляем наши тефтельки на тарелку. Они получаются с замечательной сырной шапочкой. И еще у нас есть замечательная подливка. Такие тефтели получаются нежнейшими, поэтому мы обойдемся с вами даже без ножа. Вот такие они вкусные, красивые, нежные. Обязательно приготовьте, если не готовили такие тефтельки раньше. Ну и, конечно, буду ждать ваши отзывы. Как всегда на ужин у нас разнообразные овощные салаты. Сегодня это просто огурчики, помидорки, сладкий перец, горошек. И заправила я это все сметаной и добавила чайную ложку французской горчицы, зернистой. Часто получаю от вас вопросы, почему ты так много ешь на ужин? Ты похудела бы намного быстрее. На самом деле нет, потому что я уже пробовала легкие ужины, и это каждый раз приводило к срывам. А овощи — это как раз та палочка-выручалочка, которая позволяет хорошенечко поесть, но при этом получить минимальное количество калорий. И овощи, правда, нужны, важны и полезны просто в нашем меню. Давайте скорее узнаем вес салата. Кстати, салат мы с мужем съедаем пополам, соответственно, вес мы разделим на 2. Вес нашего салата 1029 грамм. Ну, в общем, по полкило салатика нам с мужем достанется на ужин. Вот такое, на мой вкус, замечательное, вкусное, простое и полезное меню у меня на день. Вот здесь вы можете посмотреть еще наши новые, полезные и, конечно, очень вкусные видео. С вами была Мария Мироневич. Я желаю всем любви, добра и, конечно, разнообразного меню.